2000, 200 так, цифры, так цифры столько написано, что можно подумать, что 2 миллиона. Да? Же же В общем, 2 миллиона 595 тысяч 45 гривень 82 копейки. Но, но, но Треф не поставили за 82, а сместили их к тысячам. Короче, один раз получилось, что... Один раз получилось, что 2 миллиона 590... 5 і ще раз, 74 580 745. Ага. Просимо подовжити термін виконання даного рішення міської ради до 1 року 2013 року. Ну, не будемо, Нема заперечень? Не. Приймаємо довідомо. Ну, так, управління капітального будівництва та дорожнього господарства. Інформація про виконання рішення Сумської міської ради від 22.06.19 року номер 601 МР. Ну, то же саме, що розвиток інфраструктури це саме. Значить, за 2012 рік укладено 83 договора. Э, це попередніх. А протягом 2012 року укладено 160 договорів. Фактична оплата за рік становить 2 493 40 копеек. До Де? Какое? Вот это? Да. Нет. Треба каняти. Ні, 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 це довідомо. Це ж поєві кошти. І вас, вас стається. Так, інформація про виконання рішення Сумської міської ради від 22.06.11 року за нором 626 надання згоди на проведення будівельних на земельних ділянка, справи власності або користування якими знаходиться в стадії оформлення, викладана. Я розумію, так а це ви думаєте, що це? Моя приїхать чи що? Це не те, що ви повинні роботи цієї. Ви ж путаєте все рівня. Ну, вам вже не взяти. Ви працюєте ж в комісії не по землі, а комісія з архітектури, будівництва. Та десь далеких земельних відносин. А ви почему-то все считаете, что це земельна комісія. Ні. Тому я буду ще еще проводити чтобы в управлінні архітектури, вот. щоб управления архитектуры. Якщо если... головные не йде до идет, то не йде до магомета. у ушилова будем проводити. Я думаю, що там у нас будуть приймати саме тепло. Почему? Вот. Значить, читаю вам. Виконано на виконання даного рішення Сумської міської ради управління реконструкції та капітального будівництва повідомляє наступне. Ряд об'єктів, реконструкції яких виділені бюджетні кошти, мають акти на земельні ділянки, де вони розміщені. Крім того, згідно вимог частини 4 статті 34 закону України про регулювання містобудівної діяльності та листа державної архівної будівельної інспекції ДАБІ від 29.09.19 року за норму 40-17-3019. Реконструкція або капітальний ремонт будівель без зміни зовнішніх геометричних розмірів фундаментів у плані, водогону та електропостачання в межах земельного розміщення може проводити за відсутності документу, що засвідчує право власності чи користування земельною ділянкою. Проводиться робота по оформленню земельних ділянок для будівництва інженерних морех селища Ганівка та інженерних мереж 12-го мікрорайону. Прийнято рішення Сумської міської ради про надання дозволу на розроблення проєкту замовці щодо відведення земельних ділянок організаціям, організації підприємців громадян. На сьогоднішній день управління реконструкції капітального будівництва виконує будівельні роботи згідно рішення Сумської міської ради від 25 квітня 2012 року, з 13 1390 мер, про надання згоди на проведення будівельних робіт на об'єктах комунальної власності без документів, що посвідчують право користування земельної ділянки на землях територіальної громади міста Суми. Оце те, що ми перед этим приймалися. Да? Просимо зняти з контролю виконання даного рішення виконавчого комітету. Заступник міського голови спитання діяльність виконання органів ради Рябаков. Кова. в буде. Стопка Це знімаємо, а нове буде надано. Хто за? Проти? Утримався. Шість за. Так, це є. Так, тепер починаємо працювати. Да, Навідомо да, все, да. так. Так? Так, все. Почему-то сначала появился. А что Циубыкова подпись поменялась? Його... Это я подписала вам оглашение. Там черточка нужна. Он ушел уже. А -а -а. Опоздала, еще и не понимаю. Сагачу. Відповідно до статті 18 закону України про регулювання містобудівної діяльності на замовлення Сумської міської ради Українським державним науково-дослідним інститутом проєктування міст Діпромісто імені Ю.М. Білоконя розроблено план зонування території міста Суми. Згідно процедурі погодження, проєкт містобудівної документації 5 люта 2013 року заплановано винести на розвиток архітектури містобудівної ради. На теперішній час триває процедура громадських слухань. Для ознайомлення жителів міста з проєктом плану зонування території міста Суму надання пропозиції. Материалы, графичные, текстовая частина размещение, в управление на Плэшом Налево. Что Что еще? Ну, начальник управления Ольга Галевна Быкова. Да. А, там не написано, ждем вас. Ну, на вашей для... Ну, я бы Сечение еще понял, что-то все-таки все у вас курят там, Ольга? Ну, это не обещаться. Написано Бондаренко. Вы там грибы едите, наверное. Ознакомиться с планом так, а где забаве? запрошение? Бан, это -за -за вот я скажу так, вот мне Света Конникова прислала такой листочек, да? Там вот, инфлян... бутылка Джек Дэниелс, там конфетки, да? <laughs> вот это а самое, бастионный приход. <laughs> Думаю, ну ты <это> запрошенный. <laughs> да. Значит, это информация о том, что сейчас у нас на рассмотрении, <laughs> точнее, громадян места уровне, висит план замывания <laughs> и открытый доступ к нему. <laughs> Пожалуйста. А что такое поздно? Потому что оно уже давным-давно уже разлетается. Нет, слушай, неделя. Ну, так уже неделя прошла. Так еще до 22 января у вас есть. Ну, я бы Владимир даже успел вам написать даны. листа по поводу занумания. В смысле? Прямо. Ну, выразить свое ж... так, какие... да, мы, мы ждем давай. от вас предложения. А вас мое уже пошло предложение к вам. Комиссии. Уже на этом... А, от а членов комиссии ждете? Да, в том числе тоже. Ну, то есть... Просто Вспоминая ну, конечно, процедуру с генпланом, когда два члена комиссии вообще не знали, что у нас уже завершается э, обговорение и что можно посмотреть, генпланы пришли уже, когда, в принципе, все было свернуто практически, мы решили проинформировать вас, несмотря ни на что. Значит, это довидом. Да, приняты І ви всіх запрошуєте, управління архітектури, там є графічна текстова частина, також вона є на сайті Сумської міської ради. Правильно? Значить, я є якісь пропозиції за уваження. Значить, я пропоную цей листочок, Юлічки, взяти на наступну комісію, тому що може состав комісії помінятися. Ми ще раз прочитаємо, щоб всі знали. Нема заперечень? До утримався? чи за. Так, це Наступне. Наступне. Голові постійної комісії з питань архітектури будинків регулювання земельних відносин Сумської міської ради Сага Чуагє просимо вас розглянути на засіданні постійної комісії з питання архітектури будівства регулювання земельних відносин Сумської міської ради, проєкт рішення Сумської міської ради про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності на території міста Суми та бути ініціатором розгляду Сумської міської ради. Даного питання і надають нам додати. Значить, всі члени комісії прочитали цей порядок, розміщення тимчасових споруд для провадження підприємської діяльності території міста Суми. Так? Прочитали члени комісії? Ігор Герович, ти прочитав? Задавай перше питання. Шановні колеги, будь ласка, є якісь питання? Ли приймаємо без обговорення? Я Я читал ну. что Ça, yeah. в Нет, так я же не не no вопрос. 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 Крем Вопрос. Я просто не могу понять, входит в Борису или не третий, надо третий, вообще не соответствует заявленному. А, да, вы писали выставку. Надо упростить. Это что за Сейчас правовое управление рисует выставку. Такой же пример. Не будет другими словами. Оля Галина. Да. Вот Александр Владимирович говорит, что... Я знаю. Да. Вот я про... ознакомилась с этим выставком. И... Да. Что да. вы нам скажете? Сейчас еще правовое там рисую. Ну, на этом и закончим. Да. На да. этом нужно почитать. Я за законодательство. Не, Нет, ну у вас все управление за законодательством. Рыба тут с головы, правильно? Если ваш начальник за это сам, то вы же тоже должны быть за законодательство. А какой именно пункт не соответствует? Не соответствует вот это Шестеро решение. Шестеро раздел, третий. третий раздел. Третий раздел. Земельные питания. Да. Ну, на да. э. там, документы, виды, да. да. правильно. Весь третий раздел. И за Так? Ну, в том числе, да. Но давайте исходить из того, что так мы никогда не придем к какому-либо, скажем так, этому самому. Да? То есть я вот приведу пример того, что люди на первых этажах берут себе квартиры, переводят их в нежилое, делают там парикмахерские, нотариальные конторы или еще что-то. Да? И самое интересное, что они как бы и готовы, наверное, да, заплатить деньги в бюджет за земельную делянку. То есть как в других городах это делают через доллар в mm -hmm. То есть временно временно оформляют земельную делянку, ориентованную площадь такую-то, да, сгидно э, этого самого проекта, рабочего проекта архитектурного, да, то есть человек приходит, говорит, мне надо пристройка, допустим, на 20 квадратов, значит, я беру 35 квадратов, там еще два полисадника, плюс дорожка, я тебе тут. Вот 35 квадратов человек оформляет, суперфиции, платит в бюджет деньги, минимум 3%, минимум 3%, и от этого, как бы, никто вроде не теряет. То есть, но правовое управление говорит, что это как бы незаконно. Да? Но я уж, если бы все бы у нас в нашей стране делалось законно, да? Все то есть, есть. мы бы жили лучше, чем в Потому что, мы когда наше первое лицо страны говорит, что 24 миллиона цена беседка, говорит, что беседка не могла быть ресторан, а ведется эксплуатацию беседка. Айфон. То? Айфон. Что тогда говорить о договорах суперфиции, правильно? Хотя я считаю, что как бы мы вообще должны уменьшить план сбора денег по земле процентов на 80. Конечно. И писать письмо премьер-министру и президенту, чтобы нас сделали датирующим городом. За счет Луганска, Днепропетровска, Донецка и все прочее. А то мы насколько перевыполнили план в 2012 году по сбору денег по земле? На 4 миллиона. Скажите мне, где один сантиметр хотя бы асфальта или тротуара сделаны, или одна лампочка вручена за эти 4 миллиона. Все уже куда? Вот. Понимаете? Мы всех предпринимателей, извиняюсь, в позу ЗЮ ставим, да? Показываем свое ярое отношение, рьяное отношение, да? А все, знаешь, датируют другие области. И строятся за 4 миллиона беседки. Нет, если ты внимательно слушай, беседки нету, она разломана, строится ресторан. Тем не менее, деньги-то Под грифом беседка. Да. Где строится? В этом самом уже, этом господи. Возле Буковелия а тот, где... Славская. Или Ну где 24 миллиона на беседку выделили? А беседки нет уже, я уже мать. Строить куда Летний ресторан. Будет Виктор Федорович принимать ресторан. Да мы не против, хай хоть что хочешь строить. Хай датирует нашу область. Миллионов столько, хай датирует. Для города Сумы. Из них 50 национальных комиссии. А мы будем освещением заниматься в Я с вами тоже. Освещением да. земли. Да. Что мы делаем? Игорь Григорович, да. ты обсуждаешь порядок размещения тимчасовых споров? Я обсуждаю порядок в стране. Или если будешь мешать, порядок в стране, это в стране, рай, то Верховную Раду, пожалуйста. Да. А мы тебе разобьем лампочки, кифты там на кузерке. А так, что понимаешь? не устраивает? Не устраивает все. Я уже сказал, что у, у тебя время, господин... Оставляю суперплату. Единственный маг в сумах, вы берете ко, лампочки. А у нас мах берет Я слышу образец, честно говоря. Если только Джамал еще не влез туда, своим унитазиком, рядом поставил там. А где золотники стоят? А зачем мы туда уже берем? Мы не в зале. это не естественно. И вы будете выступать про план Давайте так, а я не хорошей, Что делаем? А рядом Кроме... А вот а я я хочу с а а а а покритиковать. его без этой... А его заставили Ольга у вас есть порядок возле вас? Да. Я потом задам чтобы были у меня по тексту. Давайте попробуем, Значит, меня интересует пункт 1.3. Одноповерхова споруда, що виготовляється з полегшення конструкції з урахуванням основних вимог та споруд, до споруд, визначених технічним регламентом будівельних виробів, споруд, що встановлюється тимчасово без влаштування фундаменту. Що ви зрозумієте, фундамент? Тобто, для того, щоб правильно, щоб тимчасова споруда ніякий угол не завалився, тому що є підземні води, там, які -то роботи проводились, і що? тобто є ленточний фундамент. Есть блочный. Например. А есть просто его отсутствие. Вот это тот случай, вот. когда его они... нет. Хорошо. А если я хочу, чтобы мой э, мафик, допустим, не уплы... не а ушел чего он, в землю? А ну, что? Ну вот, сделали экологию как бы вот идиоты такой, да, к примеру. А там оказывается, это были раньше болота. Не, не надо, не надо а не, нужно не, нужно не делать, делать. экологию. Нет, Такие я вырушил. Если я сделаю ленточный фундамент, можно его сделать или нет. нет? До 20 сантиметров. Не надо копать землю. Пойти. Нет, я сверху поставлю, над, над землей. А, ну что? Нет, там есть норматива. Анатолий, говорит. Нет. А есть. у меня это остановка. Нельзя. Там, даме, у тебя там, нет, там, там, нет, там, стоит. там нет, тут, ну, стоит на асфальте, но врезано швеллера и все. Ну, вот вот. сложно швеллера, чтобы там Хорошо. было проветривание и просвечивание. Не, можно положить плиты. Проехали. А хотите оставить дальше? Дальше. дальше. Получили. Получили. Морозцы, да, там, потому, они да. они Фундамент – это конструктив подземная yeah, часть Я, помню. И и я и хочу Дальше. Замовник. Субъект господарювания, который имеет намерение разместить ТС на подставе паспорта Крымовской ТС. А гражданин Украины может? Может. Но он же не субъект господарювания. Он гражданин Украины. Вы за министра отвечаете. Субъект. Подождите, физически особо ты приедешь? Нет, я спрашиваю за гражданин Украины. Не субъект вообще. Вот пенсионер, который ничего не поставил. А, вы а, сегодня не скажете точность, да? Нет, я спрашиваю? то Есть есть субъект Субъективный Субъект это есть фонд, товариство. Давайте вернемся Для предпринимательской деятельности, приемности только субъект. А если я его построю приемности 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 Нет. Что нет? Полю, да, выливает, да, предприятие, предприятие. Зачем? Я буду платить декларации, показывать доходы и платить налоги. Зачем для этого быть предпринимателем, чтобы платить налоги? Так, а тут что... Тут Это не субъект. Нет, но кто писал это? Это писал министр. Да, министр, новинок, не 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 Но не это же не значит, будет. что министр умный человек. Не Там не идиотов больше, чем а это, это самое. Сам. А а нет, это это не нормальная. Нормальная. нет. Это нет. нет. я не хочу принимать в все ошибки министра. Зачем? Я не Еще раз повторяю, май ли право, я как гражданин министра Украины, нет. Просто, нет. Почему? Нет, Почему? Нет, Почему? Потому что конституционно не имеет права. Ты должен быть зарегистрирован как субъект. Как Почему? Бред. Зачем? Потому что, если ты построишь пульс, сдавать варенье, то уже есть. Еще бред. раз повторяю, я заплачу налоги, заполню декларацию, заплачу налоги. Правильно, что но, про... сдавая, но я получаю получаю доход, нет. сдавая, получая если доход, сдавая, получая доход, это же первая статья. Нет, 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 ну вот так нет и все. А ну если ты вот так нет и все. Ты должен быть нет, я но, тебе еще но, раз говорю. К Декларацию, декларацию. Предприниматель не оформляет. Нет, ты можешь не быть, но это же предприемская деятельность. Но Хорошо, скажите как мне, пожалуйста. Я тебе сейчас докажу, что ты говоришь, бред. У меня есть помещение, оформлено на Иванова Иван Ивановича. И мне платят аренду. Но я не ФО. Но я не ФОП. Я купил это помещение на Иванова Иван Ивановича. И в конце года, от всей суммы, что я получаю за год. Правильно. Он выносит декларацию. Так я еще раз повторяю. Что, он пишет декларацию? Он пишет декларации. Получили доход. О! Что? О! Так он не предприниматель, еще раз тебе повторяю. Но субъект господарования при этом. Вы хотите, чтобы физическое лицо было Конечно, почему нет? Потому что у него данное помещение в право власти находится, а цель 1500 рублей. Какая разница? Да есть разница. Какая? Если есть раньше вопрос. объясните, зачем? у меня вопрос. Нет, поняли, том, то, зачем человек он... строит, если да, он вкладывает да, деньги, строит для того, чтобы получать доход, если это у него допустим? А он не хочет быть предпринимателем. Он не хочет. Он не хочет а построить. Знаешь, хочет. что он не имеет права это строить? Почему? Ну, потому что Почему? Потому что это не ответ. Почему? Возможно, это занятие предпринимательской отдельностью подразумевает получение документа. Какого? Свидетельство предпринимательской деятельности. Где это написано? Нет, нет, нигде. Самое интересное, что нигде. Нет. Мы сейчас не о том говорим, мы уходим от темы. Здесь есть документы, документы, я задал конкретный написали. вопрос на то, нет, что написано. По теме, вопрос, порядок, размещение, споруд для права, предприятий. Еще раз а повторяю, я за это голосовать не буду, если это не по теме. Зачем это обсуждаем? Нет, так не голосуйте. Ну голосуйте, пожалуйста. Я даже вопрос не буду выносить так на это этот самый. Это надо поинтересоваться правовым управлением, наверное, скорее всего. Здесь конкретный документ. Зачем мы его сегодня куда? Здесь написано конкретно. Кто написал Отчего это конкретно? Фамилия, имя, отчество? Министр. Министр, министр. Нет. Ну, ну, написал. Да, а что вы считаете, что он умный или Они что? Они переписали один к одному. Так, я задаю вопрос. Вот он сделал ошибку. Сейчас идет речь о порядке. Сейчас идет Развищу. речь о том, что здесь написано. Правильно. Что мы рассматриваем? Я задаю вопрос, потому что здесь написано. Давайте, давайте рассматриваем другой документ тогда вообще. Какой? А нет, другой. Какой? Порядок по-другому должен называться вообще. А я и потому говорю, что. Тогда давайте не рассматриваем, Чего Так я же задаю вопрос, кто готовит? Ты готов? Нет, я не готов. Ну так я задаю вопрос тому человеку, который готов. А Они готовы конкретный документ. Вот он так называется. И идет речь о нем, о конкретном Так может документе. быть, нет. надо назвать его по-другому. А может быть, надо принять? Для, Почему для, не написать? Громадянин Украины тоже Это мое право. Это Какой документ? Это фраза. Какой документ. Отдельный документ.